Здравствуйте, Кан Валерьевич. Наверное, хотелось бы все-таки уже поговорить о событиях, которые произошли с 26 декабря, о хронологии событий и в итоге к чему мы пришли. Да, конечно, это вопрос сегодня будоражит все наше общество. Естественно, нельзя не вернуться 3 днями ранее и именно вспомнить хронологию. Как вы помните, все мы и общество в том числе было обеспокоено тем соглашением, которое в свое время, так скажем, было составлено обеими сторонами, Российской Федерации и Абхазской стороной. К сожалению, этот договор не отвечал всем нашим конституционным принципам, и много было нарушений в нашем понимании и в понимании очень многих людей. И в этом году, в конце года, было заявлено, что 28 декабря будет приниматься на сессии парламента, будет ратифицирован этот договор. Естественно, людей это возмутило, потому что много было вопросов по этому соглашению, начиная о координатах, которые просто грубо были нарушены. Не учтены были такое понятие, как передача третьим лицам. И самое главное для меня, что это было, вопрос юрисдикции, потому что нельзя не вспомнить, какую территорию затрагивает этот договор. Это почти больше 400 гектаров, то есть там часть суши и акватория моря. Естественно, после того, как 28 числа декабря было объявлено, естественно, и гражданское общество, народ, оппозиция, несогласные, молодежь, анахпицунда, все, конечно, готовились к митингу на 28 число. Естественно, власть, как всегда, схитрила за один день до назначенного, за 2 дня до назначенной даты, резко изменила на 27 число. Это было обнародовано 26 числа. И насколько было возмущение людей, как вы помните, именно 26 числа народ начал собираться на территории здания парламента. Конечно, для меня было очень показательно, какие люди пришли в тот день. Это люди, которые никогда не были замечены на митингах. Это молодежь очень большая, это интеллигенция, очень такая продвинутая часть нашего общества. И для меня, конечно, это было показательно, насколько чувствительный этот вопрос оказался для абхазского народа. Именно чувствительно. И потому, конечно, я очень благодарен нашему народу, что он так быстро среагировал, не дал построить здесь, как всегда, Великую Китайскую стену властями и позволило всем несогласным собраться и выразить свое мнение. Несмотря ни на холод, несмотря ни на голод, преодолевая все эти трудности, практически сутки народ стоял. Я им очень благодарен, что у нас есть такие люди. И я думаю, это не первый, не последний раз, это показатель того, как люди будут реагировать на те или иные неправильные, наверняка и в будущем будет власть себе позволять такие вещи, и мы все также должны реагировать. Я призываю наше общество, наш народ быть, как говорится, начеку в таких вопросах. Если идти дальше, вы знаете, что, честно говоря, так скажем, в таком спринте между чиновниками Российской Федерации и чиновниками Абхазии, в спринте предоставить Пицунскую дачу главе государства Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину, которому, надо сказать, большое глубокое уважение в абхазском обществе и в абхазском государстве, что нельзя не отметить. Но при всем при этом, таком спринте преподнести эту дачу по дороге наломали очень много дров.
У нас нет вопросов к российской стороне. Ну, российская сторона, она сделала документ, или она готовила документ, как она это видела. У нас вопрос, естественно, к чиновникам с абхазской стороны, которые готовили этот документ. Конечно, вопросы к президенту, к администрации президента, к Беслану Управа непосредственно и всем министрам, которые давали заключение. Такого рода действия, конечно, недопустимы. Это вообще, честно говоря, я не понимаю, когда чиновник может допускать такие оплошности сознательно или несознательно, когда это все вопросы задевают независимости, там, значит, идет вразрез с Конституцией, с нашим законодательством, понимаете? Такие вещи вообще недопустимы. Ну, естественно, но тот вечер, прямо в момент апогея, значит, нашлись такие люди, которые вышли на переговор непосредственно с нашими всеми руководителями общественных организаций, партий и так далее. Непосредственно на меня, на Адгура Аминовича вышли, что мы можем переговорить, посмотреть, какие возможности можно еще, не внося, значит, само соглашение, потому что на тот момент уже в соглашении невозможно было никакие изменения сделать. Но мы могли сделать это, внести изменения в некие, значит, документы, непосредственно, значит, сделать конституционный закон, внести изменения в закон о международных договорах и так далее, гражданский кодекс. Кстати, была проработан документ, но единственное, конечно, я с чем не согласен, и со своими коллегами тоже, в тот вечер Адгур Аминович сказал, что я разговаривал, да, конечно, он за себя, наверное, говорил, но я так не могу, я хочу сказать, что там 3 человека было, я, значит, Астамур Георгиевич Таня и сам Адгур Амирович, мы ночью долго общались с депутатским корпусом, что да, есть некий документ, который мог бы усилить нашу позицию абхазскую, потому что сам документ, как вы знаете, очень был унизительный для нас, при всем при том, что это в любом случае мы по умолчанию знаем, что это, значит, готовилось для того, чтобы там проводил свои встречи, возможно, отдыхал руководитель Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Мы все это понимаем. Мы в этом плане ничего, значит, не имеем. Другое дело, сам режим этого документа, на самом деле, это в таком виде невозможно было принимать. Поэтому мы пошли на некие, значит, изменения уже нашего законодательства, которое позволяло бы, значит, быть выше, чем само соглашение, и регулировать тем самым само соглашение. Но мы поговорили, попросили депутатов не проводить сессию, отложить, изучить эти, значит, уже наработанные, значит, вопросы по этому, значит, по тем изменениям, которые мы планировали внести в наше законодательство и непосредственно в конституционный закон. Мы очень просили, мы принесли все доводы, но нам дали понять, что мы посовещаемся и примем решение. К сожалению, после совещания парламентом было решение принять уже существующие изменения, то есть сам проект. Конечно, наши доводы они не услышали и приняли, как вы знаете, в тот день, вернее, даже в то утро уже, в 4-5 часов утра. Конечно, сама форма непонятна. В конце концов, ну, это же не карточный долг, мы никому-то ничего не проиграли, понимаете, ну, нельзя было, как сама форма вообще подачи, можно было отложить на пару дней, еще проработать эти, значит, документы, эти законы, законопроекты, которые были, и уже в цивилизованном виде, без охраны, без, значит, массы людей, которые здесь собрались, в цивилизованном ключе все эти вещи проработать и принять. Но, к сожалению, что-то произошло, но при всем при этом я считаю, что вот народ, который собрался, на самом деле, вот их недоумение, их, значит, вот, их голос, их недовольствие побудило власть все-таки
найти возможность и создать существуют сегодняшние уже принятые документы, которые все-таки регулируют уже это соглашение. Я считаю, что это большой прорыв, это заслуга наших людей, которые вот здесь практически сутки стояли. Я на самом деле им всем благодарен, и я на самом деле перед ними просто готов поклониться им. Кстати, хотел бы отметить высокую культуру поведения людей, собравшихся в тот вечер. Не сломав ни одного стекла, не выломав ни одной двери, люди заставили обратить внимание на те проблемы, за которые они все собрались. Это очередной раз показатель, насколько наш народ все-таки мудрый.